Вітаємо всіх наших глядачів, хто дивиться на зараз. Тут біля мене Василь Васильович Храпич. Насправді людина дуже непересічна. Хто цікавиться пластичною хірургією, або взагалі хто коли-небудь хотів зробити якусь пластичну операцію, мабуть, десь або бачили, або принаймні фото точно знаходили в інтернеті. Він завідувач кафедри пластичної і реконструктивної хірургії Національного медичного університету імені Богомольця. І тут багато дуже є всіляких регалій його, і президент Всеукраїнського товариства естетичних та пластичних хірургів. Ти вже віддав? Вже віддали. Ну окей. Тоді ви просто дуже хороший пластичний хірург, мега крутий. Є дуже багато операцій, які робить тільки він один в Україні. Він трохи нам тут про це розказував. Ми колись вам про це теж розкажемо на наших відео. Але сьогодні ми говоримо про отопластику, це пластика вух. Правильно? Це, тобто, якщо в мене були такі вуха, то очевидно щось би я захотіла з ними зробити. Расскажите. Тут в медичном центре... Добрый день. Мне всегда приятно здесь выступать. Но в отношении того, что самое лучшее, есть анекдот шикарный, киевский. Киевлянин, там коренной какое-то поколение. Да, это самое. Значит, выставка, мировая выставка тортов. И французский торт. Написано «Лучший торт в Европе». Немецкий торт лучший. Мексиканский лучший торт в Южной Америке. Американский торт, лучший торт в мире. И киевский торт. Скромная надпись, лучший из тортов, представленных на выставке. Ну, каждый хирург имеет свои методики. Да, тем более наша школа, советская школа подразумевала, что ты все время творческое занятие и, скажем, стандартные протоколы, которые у нас есть, это все равно ты немножко отклоняешься, потому что, скажем, тебя учили по-своему, ты немножко модернизируешь. Ну, у нас нация вообще очень, скажем, творческая. Ну, хотя бы появление блях на дороге, ну, это же гениально. То есть никто бы не догадался это самое, да, переделать. Сейчас американ. То есть мы найдем всегда какой-то выход. Поэтому каждый хирург, в сущности, который много работает, у него всегда свои есть модернизации. Вот. Если посмотреть гаражи наши, которые стоят, где там всегда машины восстанавливают из кусочков, и все нормально. Вот примерно то же самое делаем мы. И почему наши хирурги сейчас достойное место занимают среди, скажем, популярности среди пациентов, потому что приезжают из-за границы даже к нам, то есть те жители, которые там могли получить медицинскую помощь, чаще всего, конечно, это те, которые вне страховки идут, но многие коренные жители приезжают, я оперировал с разных стран, приезжают, скажем так, признают нашу определенную хорошую позицию в отношении хирургической техники. Вот. Ну и вообще всего организация, потому что популяризация украинской пластической хирургии сейчас активно идет молодым поколением. Угу. Надо как-то выдвинуться. Я вот регалиями. І ви часто приїжджаєте в медичний центр Медхаус, власне, і теж тут робите операції. І теж можна прийти до вас зробити і вуха, і ніс, и груди. Ну, по идее, да. То есть сейчас частные клиники, по идее, это выход вообще, это как для профессионалов, которые работают в сфере медицины, так и, с другой стороны, это пациентов. Почему? Потому что это некая посредническая организация, которая, так она и есть, это заклады, медичные заклады, вот, которые, с одной стороны, обеспечивают хирургу логистику проведения операции, технологии, то есть наркозный аппарат, как наркоз проводится. Ну, якщо ви вже тут, очевидно, тут логістика дуже хороша. Да, вот я хочу сказать, по какому принципу выбирается. Во-первых, я знаю специалистов, которые здесь работают, потому что один хирург в поле не воин, надо, чтобы была бригада. Команда должна, да, американцы, тим, там, да. Вот. И с другой стороны, пациенту предоставляются тоже определенные услуги сервисные, в лучшем смысле этого слова, которые позволяют, вот вся эта суммирование этих факторов позволяет хорошим. Да. Поэтому, почему это одна из клиник, я не только здесь, естественно, то есть выбирается клиника только та, которая, мне не стыдно будет смотреть пациенту в глаза, скажем так. То есть та часть, которая от меня не зависит, обеспечивается клиникой. Якщо, до прикладу, нас зараз дивиться хтось, хто би хотів зробити собі вуха, що потрібно людині знати перед цією операцією, куди їй звертатися, як правильно це все зробити, аби це було максимально якісно? Ну, во-первых, надо решить, надо их делать или нет. У меня есть одна знакомая, там у нее там все связано все с КГБ, там по своей родословной, у нее одно ухо оттопырено, я говорю, Таня, давай, я говорю, сделаем
тебе ухо, она говорит, ни в коем случае в это ухо все рассказывают. То есть все мы индивидуальные, и тут два фактора. Первое, говорят, что селфи придумали пластические хирурги. То есть, как ты не сделаешь этот себе снимок, нос вот такой, уши торчат, все страшно, надо быстро бежать. Надо, чтобы еще тут высвечивалось сразу мой телефон, конечно, когда делают селфи. Вот. Оттопыренность ушей, во-первых, доктор смотрит, будет лучше или хуже. Почему? Потому что при определенной форме лица оттопыренные уши, они дают овал, который нам необходим, если узкое лицо. Да, и пациенту иногда просто объясняешь, что говорит, смотри, я прижму тебе уши, у тебя голова такой формы, что еще больше вытянется, это не очень хорошо. Поэтому надо, первый пункт это смотреть в комплексе. Второй пункт, где выполнить и как выполнить, как делается эта операция. Вот. Практически технология за последние годы изменилась к тому, что мы работаем больше на хрящах, как вот нос делаем и все остальное. Значит, на хрящах меньше на коже. То есть раньше эту операцию не очень любили, потому что делали по упрощенной технологии лет 20 назад, когда только кожу делали, естественно, кожа растягивалась, она становилась. Сейчас к этому подключили, назовем так, науку в лучшем смысле слова, сейчас развитие идет. И на лице у нас более научные данные, мы знаем, как устроено. То же самое с ушками, то есть мы восстанавливаем ту форму, которая она есть. То есть, по идее, оттопыренность обусловлена только двумя факторами. Это разглаживание этого противозавитка, вот я себе показываю, и достаточно большой чаши, где вона оттопырена. Тут, напевно, дуже добре буде видно, але все-таки зрозуміло. Це хрящі, це вид на слух, да, вид на слух. Радио же мы слушаем, вот то же самое. Значит, поэтому операция заключается в том, что чаще всего это разрез сзади, потому что, как вам сказать, все хотят что-то новое, там, вот все делают сзади, я клеем мажу всех, да, вот, и все, и бегите все ко мне. Вот. Здесь примерно то же самое, то есть чаще всего разрез сзади, во-первых, его не видно, а во-вторых, в сущности, он сзади и должен быть. Вот, при котором мы воссоздаем противозавиток, то есть этот изгиб, и плюс прижимаем это ухо сюда. Здесь ухо делится практически на три части, верхняя, средняя и нижняя мочка. И надо, не складать, а просто смотреть, где в какой степени поджать, чтобы было красиво. Потому что вопрос стоит не в том, чтобы ухо не видно было. Мне как-то один пациент говорит, а что ты мне ухо сделал? Говорит, я же его спереди вижу. Я говорю, так нормально, ты, если не хотел видеть, я бы тебе отрезал его. Но его надо, чтобы видеть. То есть, тут это вечная история, желающего что-то сделать. Если делать нос, то чтобы его аж не видно было маленький, если ухо, то супер прижатое должно быть. То есть делается физиологически, потому что ухо вареник, да? Вот, то есть это зависит от того, что вы хотите, как его свернуть. Вот, значит, плюсы и минусы. Первый, надо все равно носить какую-то повязочку. Почему? Потому что на нитках держаться, рычаг есть рычаг. То есть, если, описанный случай всегда, это как анекдот ходит, это как у человека, который пересадил волосы искусственно, посадил его, напился на радостях, его забрали в вытрезвитель и побрили наголо. Да? Вот. То, что с ушами, что делал уши к дню рождения, ему подергали ушки и оторвали. Вот это анекдот, у меня такой случай был. Но оторвать не оторвали, нитки мои порвали, которые были. Это так радостно день рождения праздновали. Значит, беречься достаточно долго, то есть 1,5-2 месяца прижимается дополнительно. Вот. Почему? Потому что основное, чтобы не оторвали наши нитки. Потому что рычаг большой, может оторваться. В сущности, там ничего страшного не происходит. Поэтому, как все, правила надо соблюдать. Сейчас все думают, что мы победили природу. В Инстаграме смотришь, там чудеса показывают какие-то там, что там. Вот. То есть у нас заживление раны любой идет на самом деле несколько месяцев. От того, что кожа не видно, и от того, что это самое переписка в интернете говорит что-то другое, то есть несколько месяцев. С ушами та же самая ситуация. Хрящ очень долго заживает. То есть это 4-6 месяцев. Почему мы знаем? Потому что иногда приходится там корректировать или повторы делать, и видишь, в каком он состоянии. То есть полностью заживет очень долго. Вообще практически все результаты, которые у нас есть, это год. Але після року, тобто вже немає слідів, не видно нічого. Не, раньше не видно, просто беречься надо. То есть когда пациентке объясняешь, что да,
Это ты сделал грудь, это все хорошо, все отлично, но организм выстраивается, все это проседает, мышцы слабеют, они разные, справа сильнее, меньше слева, оно усядется. То же самое и с ушными раками не совсем, то есть, так скажем, стоимость, заплаченная в клинике, то есть клиники разные, не влияет на то, сколько заживает хрящ. Вот. И то же самое. Все-таки беречься надо, потому что до анекдотов доходит, делаешь живот, она рассказывает, как она молодец, она через 2 недели штангу поднимает. Это там чуть за сердце держишься, потому что представляешь, что может порвать. То есть есть законы природы и законы заживления. Вот. С ушками обычно такой эффект. Была когда-то очень хорошая методичка, она на основании диссертации кандидатской написана Павлой Андреевой в Ленинграде тогда еще, вот, 72-го, по-моему, года. Великолепно, то есть там описаны уши. Вот, вроде мелкая операция, но на ней можно демонстрировать эффект пластических, эстетических операций. Как человек меняется. Вот я вам показывал, как пациентка, что вроде сделал операцию, но человек просто изменился, все у него. Она ведет себя по-другому. Она мало то, что счастье, это женщина, это эмоции. То есть, если мужчина достаточно новую зимнюю резину купить, он счастливый. То женщине это рубчик какой-то убрал, там она ресницы наклеила, она уже счастлива. Она про це мріяла ціле життя. Да. И с ушами то же самое. То есть там провели вроде, такое дурацкое, можно сказать, исследование, скажем, что это не глобальное, там, вот. Очень часто дети делают эти операции, особенно я раньше делал, когда у нас меньше вот это было, там, волокита с этой, ты можешь делать, вот это ты можешь, ты это не делать. Обычно это дети, чаще всего это дети, которые занимаются, девочки, которые занимаются танцами, потому что они волосики зажимают и такие ушки торчат. Вот. Я спрашивал у них, с детьми же надо разговаривать перед операцией, особенно там. Под местным можно было делать, даже маленьким детишкам делали, там несколько, 8-9-летним. Когда показания к операции, когда начинается комплекс. То есть у меня был рекорд, когда бабушка с мамой принесли ребенка 3-месячного, что у него уши оттопырены. Я говорю, подождите, когда он сам пожалуется, тогда сделаем. То есть, когда комплекс вырабатывается, тут нет такого возраста, когда делается, дети жестокие, то есть, если лопоухим уже называют, в школе начинают там комплексовать и все. И исследование было очень интересно, как они доказали эффективность операции, успеваемость детей. Вот вроде мелочь, вот те, которые сделали уши, у них успеваемость выше, но вроде на мозги это не влияет, вот, может охлаждение там. Але на емоційний стан це однозначно. Да, они лучше учиться начинают. Вот, то же самое здесь. Это как грудь, когда делаешь, у меня четко я предупреждаю, что беременеют. Притом беременеют те, которые много лет не могли забеременеть. Она расслаблена, все. Бачите, пластичні хірурги, вони можуть зміняти життя і взагалі міняти все навколо вас. Ми трохи побували на такій, можна сказати, лекції Василя Васильовича, але я думаю, було всім цікаво. Щасливо, будьте здорові і красиві. Все, я бастіон.